по черлидингу. Есть на свете земля нам родимая, Подмосковье, что с детства любимая. А давайте заглянем в прошлое, о земле своей скажем хорошее. На карте России указом Петра губерния наша была создана, с тех пор расцветала и крепла она, врагам недоступной была и всегда. Красочный, яркий вид спорта черлидинг стремительно шагает по подмосковной земле. Сегодня соревнуются команды из 12 городов и наши гости из города Москвы. Дорогие друзья, наш фестиваль «Зенит Январская вьюга» мы открываем показательным номером «Зимняя сказка». Да.